помогают справиться с проблемами в обучении, плохо влияют на память и способность мыслить. Конечно. Боролись? Ох ты, черт. Классно отзывается, что если едет эта машина данной марки, она едет либо в сервис, либо из сервиса, и, соответственно, Смысл им, понимаешь, они-то это понимают. Значит, надо и там строить. Ой, смотри, что делать. Осторожно. Что это с ним? Про это Николай Первый, что сидел? Тормози, давай, пойдем. Ух ты, ёбаный в рот, Вася! Чё ты правда все мне пытаешь? Опа! Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой, тормози. Слушай, человек-то жив, нет? Помочь, может, надо. Я себе, блядь. Вот это вы придурки, блядь. Иерархии регуляторов и, наконец, универсальным распределителем, который состоит из 15 миллиардов элементов и управляет всей системой. Политических исследований. Сейчас в Москве находится спикер Крымского парламента Владимир Константинов. Он встречается в эти минуты со своей... Блядь. Километр возле Автана. вот ДТП нашли или нет? На. Ой, ёп, ни хрена себе. Да? Через какого-то? Ёб твою мать, блядь. Вот это дело.